Цинуправят экстракт лекуя нежить, а не мозговые симптомы. Обирай доведенную эффективность цинуправят экстракт. Уют хочу спросить. Вот столько времени понадобилось, чтобы перепрошить, казалось бы, очень похожее на нас население. Да такое же. Сколько времени понадобится, чтобы обратно вернуть их? Человеческий образ. Я думаю, что когда люди столкнутся с совершенно другим образом жизни, российским образом жизни, другая социалка, другие условия, другое отношение друг к другу, они изменят свое мнение. Ведь э, отрезвление будет очень болезненным. Да, да. Для них это будет страшнейший удар, когда придется менять свой взгляд. Знаєте, я от дивлюся на все це і вкотре переконуюся. Вони вже й самі себе перевищують у маразмі. і от кожен ефір як якесь психоделічне шоу без сценарію. А висновок то один, коли замість правди істерика, значить, справи йдуть кепсько. От і маємо те, що маємо. Тобто, ось це то за тридцять лишнім літ на самом деле більше. Наші настоящі подліни враги, наш враг не на Україні. Там либо его аватары, либо марионетки. Смог э, решить сложнейшую задачу и посеять между братскими народами, по формулировке нашего верховного главнокомандующего, которой мы тоже придерживаемся, что мы один народ, разные ветви одного народа, посеять не просто недоверие, а рознь и ненависть. Очень эффективно, надо сказать, враг поработал. Совершенно очевидно, что мы на сломе эпох сегодня находимся. И это прекрасно. Если раньше некоторое время назад лично я переживала, как же так, вот не повезло жить в эпоху перемен, сейчас я очень рада этому. Почему? Потому что а, вот как раз сегодня и сейчас, в тот момент, когда мы переживаем а, этот слом, а, эти... Кризисы многочисленные и спецоперацию, стало понятно, что это и есть момент и точка отсчета, когда начинается возрождение той самой великой России, которую мы все хотим. Просто это тот момент, когда надо внятно говорить очевидные вещи. Потому что если мы сейчас начнем опять как-то юлить, пытаться какие-то найти. Как бы компромиссы для того, чтобы как бы что-то не спугнуть, это совершенно категорически с моей точки зрения неправильная ситуация. Можно пойти вперед только в тот момент, когда мы а, внесем ясность в то, что происходит. А ясность состоит в том, что мы один народ. Том що у нас один язык, в тому, що у нас одна віра. Тим часом подалі від цих студій ще цікавіше, бо ось вона справжня і не спотворена пропагандою. Реальність і життя росіян, які продовжують скиглити та нарікати на владу. звернутися до адміністрації непосередньо. за три роки ви могли б нам виділити житло, куди б ми переїхали з нашими козами з шабалами зовсім на світі. И дали бы спокойно работать воинам, и сами не умирали бы на своей земле. И вот этого не случилось бы. Каждый день... Более его... меня всем полно осталось. Он... Пол под его тюк, Как играют нами, вот ночью ты выживешь или не выживешь. То, что нам предлагают выехать куда-то на неделю, на да. месяц. За свой счет. Но Мы же не бомжи, мы всю жизнь работали, да. трудились, наживали. Понимаете? ну мені вам жив наскуда та висілів и все на этом жизнь закончилась. Тільки от це вони так думають, що не хатька і що мають якісь права. Ну і що, зрештою, бодай хтось із чиновників на Росії їх почує чи вірніше допоможе. Тач хати у Кремлі хотіли на всіх цих людей. Я живу всю жизнь, я тут родилась, виросла, училась. и работаю 34 года, работаю на Россию, я медсестра. Неужто я не заработала какое-то нормальное жилье? Я вкладываю все копейки в свой дом. И я не знаю, что будет завтра. Мы попутали день и ночь. Мы не спим, мы живем в подвалах. Но да что это такое? Мы не можем поехать нормально в Севск. Такси вогнали. Бог знает, какие цены. Автобус не идет. Нам что, заебаться тут? Почему не реагируете? Почему вы не реагируете? Помогите, спасите нас, люди. Вы же вездесущие. У вас интернет. У вас власть. Вы имеете доступ. Вже не може більше. Я роботу тут всю жизнь. 34 роки, а мені 54, ні уж ти не заработали чоловіче житті. Серйозно? В нормального життя захотілося? По-людськи їм тепер хочеться. І помагітє спасіття? Слухайте, а де ж ви раніше були? Та відповідь ми з вами знаємо. А до них все одно не дійде. І ось вона, іронія долі. Бо ті, хто кричав: можем повторіть. Тепер глядь, давайте припиняти та нехай собі волають скільки завгодно, а нам з вами своє робити, щоб не було їм пощади. Тож підтримуйте сили оборони України, бо вони знають як розправлятися з окупантами.